Когда ты учишься у кого-то, часть его личности, его знаний и опыта становится частью тебя. Cuando aprendes de alguien, parte de su personalidad, de su conocimiento y de su experiencia pasa a formar parte de ti. Моя жизнь — сплошной хаос, и я не знаю, что делать. Mi vida es un lío y no sé qué hacer. Когда ты учишься у кого-то, часть его личности, его знаний и опыта становится частью тебя. Cuando aprendes de alguien, parte de su personalidad, de su conocimiento y de su experiencia pasa a formar parte de ti. Моя жизнь — сплошной хаос, и я не знаю, что делать. Mi vida es un lío y no sé qué hacer. Моя миссия заключалась в том, чтобы доказать, что доброта и гостеприимство присущи везде и всюду. Mi misión sería comprobar que la bondad y la hospitalidad son universales. Когда ты учишься у кого-то, часть его личности, его знаний и опыта становится частью тебя. Cuando aprendes de alguien, parte de su personalidad, de su conocimiento y de su experiencia pasa a formar parte de ti. Моя миссия заключалась в том, чтобы доказать, что доброта и гостеприимство присущи везде и всюду. Mi misión sería comprobar que la bondad y la hospitalidad son universales. Быть известным имеет свои плюсы и минусы. Ser famoso tiene sus pros y sus contras. Моя жизнь — сплошной хаос, и я не знаю, что делать. Mi vida es un lío y no sé qué hacer. Быть известным имеет свои плюсы и минусы. Ser famoso tiene sus pros y sus contras. Одна из вещей, которая изменится в этом году, это семейные мероприятия. Una de las cosas que van a cambiar este año son las reuniones familiares.
Моя миссия заключалась в том, чтобы доказать, что доброта и гостеприимство присущи везде и всюду. Mi misión sería comprobar que la bondad y la hospitalidad son universales. Одна из вещей, которая изменится в этом году, это семейные мероприятия. Una de las cosas que van a cambiar este año son las reuniones familiares. Я приехал в Ирландию, имея в кармане всего 10 евро. Llegué a Irlanda con solo 10 euros en mi bolsillo. Быть известным имеет свои плюсы и минусы. Ser famoso tiene sus pros y sus contras. Я приехал в Ирландию, имея в кармане всего 10 евро. Llegué a Irlanda con solo 10 euros en mi bolsillo. Он ответил «нет» и все равно сфотографировал меня. Я была в ярости и тоже сфотографировала его в свою очередь на свой мобильный телефон. Él respondió no y me tomó la foto. Yo estaba furiosa y le tomé una a él con mi celular. Одна из вещей, которая изменится в этом году, это семейные мероприятия. Una de las cosas que van a cambiar este año son las reuniones familiares. Он ответил «нет» и все равно сфотографировал меня. Я была в ярости и тоже сфотографировала его в свою очередь на свой мобильный телефон. Él respondió no y me tomó la foto. Yo estaba furiosa y le tomé una a él con mi celular. Попутный транспорт останавливался скорее на улыбку голосующего, а не на жест рукой. Los vehículos se paran con la sonrisa, no con el dedo. Я приехал в Ирландию, имея в кармане всего 10 евро. Llegué a Irlanda con solo 10 euros en mi bolsillo.
Попутный транспорт останавливался скорее на улыбку голосующего, а не на жест рукой. Los vehículos se paran con la sonrisa, no con el dedo. В конечном итоге это привело к революции, направленной на ликвидацию монархии. A largo plazo, esto llevó a una revolución para eliminar la monarquía. Он ответил нет и все равно сфотографировал меня. Я была в ярости и тоже сфотографировала его в свою очередь на свой мобильный телефон. Él respondió no y me tomó la foto. Yo estaba furiosa y le tomé una a él con mi celular. В конечном итоге это привело к революции, направленной на ликвидацию монархии. A largo plazo, esto llevó a una revolución para eliminar la monarquía. Я добираюсь до дома, поднимаюсь по лестнице, стучусь в дверь и ничего. Llego a la casa, subo la escalera y llamo a la puerta. Nada. Попутный транспорт останавливался скорее на улыбку голосующего, а не на жест рукой. Los vehículos se paran con la sonrisa, no con el dedo. Я добираюсь до дома, поднимаюсь по лестнице, стучусь в дверь и ничего. Llego a la casa, subo la escalera y llamo a la puerta. Nada. На следующий день мы отправились на прогулку в ботанический сад. Al día siguiente, fuimos al jardín botánico a caminar. В конечном итоге это привело к революции, направленной на ликвидацию монархии. A largo plazo, esto llevó a una revolución para eliminar la monarquía. На следующий день мы отправились на прогулку в ботанический сад. Al día siguiente, fuimos al jardín botánico a caminar. Но все оказалось проще, чем я думал. Pero fue más fácil de lo que pensaba.
Я добираюсь до дома, поднимаюсь по лестнице, стучусь в дверь и ничего. Llego a la casa, subo la escalera y llamo a la puerta. Nada. Но все оказалось проще, чем я думал. Pero fue más fácil de lo que pensaba. Поскольку это был очень простой, легкий и забавный клич, он очень быстро распространился по всей Испании. Como era un grito muy sencillo, fácil y divertido, se extendió muy rápidamente por toda España. На следующий день мы отправились на прогулку в ботанический сад. Al día siguiente, fuimos al jardín botánico a caminar. Поскольку это был очень простой, легкий и забавный клич, он очень быстро распространился по всей Испании. Como era un grito muy sencillo, fácil y divertido, se extendió muy rápidamente por toda España. Я уже 1000 раз слышала «нет» на мои просьбы, так что ответила без особой надежды. Отлично. Звучит неплохо. Yo ya había escuchado no 1000 veces, así que respondí sin mucha esperanza. Genial, me parece bien. Но все оказалось проще, чем я думал. Pero fue más fácil de lo que pensaba. Я уже 1000 раз слышала «нет» на мои просьбы, так что ответила без особой надежды. Отлично. Звучит неплохо. Yo ya había escuchado no 1000 veces, así que respondí sin mucha esperanza. Genial, me parece bien. И самое важное, ему было интересно нас слушать. Y lo más importante, estaba interesado en escucharnos. Поскольку это был очень простой, легкий и забавный клич, он очень быстро распространился по всей Испании. Como era un grito muy sencillo, fácil y divertido, se extendió muy rápidamente por toda España. И самое важное, ему было интересно нас слушать.
Y lo más importante, estaba interesado en escucharnos. Некоторые люди также могут перевернуть свою жизнь с ног на голову. Иногда людям нужны радикальные перемены, перемены в жизни. Algunas personas también pueden poner su vida patas arriba. Algunas veces las personas necesitan un cambio radical, cambiar de vida. Я уже 1000 раз слышала «нет» на мои просьбы, так что ответила без особой надежды. Отлично. Звучит неплохо. Yo ya había escuchado no 1000 veces, así que respondí sin mucha esperanza. Genial, me parece bien. Некоторые люди также могут перевернуть свою жизнь с ног на голову. Иногда людям нужны радикальные перемены, перемены в жизни. Algunas personas también pueden poner su vida patas arriba. Algunas veces las personas necesitan un cambio radical, cambiar de vida. Греческий он выучил сразу, потому что люди, которые помогали им дома, были греками. Турецкий, естественно, французский, английский. Aprendió enseguida griego porque las personas que les ayudaban en casa eran griegas, turco por descontado, francés, inglés. И самое важное, ему было интересно нас слушать. Y lo más importante, estaba interesado en escucharnos. Греческий он выучил сразу, потому что люди, которые помогали им дома, были греками. Турецкий, естественно, французский, английский. Aprendió enseguida griego porque las personas que les ayudaban en casa eran griegas, turco por descontado, francés, inglés. Эти собаки не кусаются. Estos perros no muerden. Некоторые люди также могут перевернуть свою жизнь с ног на голову. Иногда людям нужны радикальные перемены, перемены в жизни. Algunas personas también pueden poner su vida patas arriba. Algunas veces
las personas necesitan un cambio radical, cambiar de vida. Эти собаки не кусаются. Estos perros no muerden. Нам нужно выбросить много мусора. Nosotros tenemos que botar mucha basura. Греческий он выучил сразу, потому что люди, которые помогали им дома, были греками. Турецкий, естественно, французский, английский. Aprendió enseguida griego porque las personas que les ayudaban en casa eran griegas, turco por descontado, francés, inglés. Нам нужно выбросить много мусора. Nosotros tenemos que botar mucha basura. Этот взрыв сравнял с Землей 80 миллионов деревьев и площадь более 2000 квадратных километров. Esta explosión aplastó 80 millones de árboles y un área de más de 2000 kilómetros cuadrados. Эти собаки не кусаются. Estos perros no muerden. Этот взрыв сравнял с Землей 80 миллионов деревьев и площадь более 2000 квадратных километров. Esta explosión aplastó 80 millones de árboles y un área de más de 2000 kilómetros cuadrados. Я вожу своего сына в парикмахерскую, когда у него отрастают длинные волосы. Llevo a mi hijo a la barbería cuando su pelo está largo. Нам нужно выбросить много мусора. Nosotros tenemos que botar mucha basura. Я вожу своего сына в парикмахерскую, когда у него отрастают длинные волосы. Llevo a mi hijo a la barbería cuando su pelo está largo. Некоторые добавляют молоко, но я предпочитаю крепкий вкус кофе по утрам. Algunas personas añaden leche, pero yo prefiero el sabor intenso del café en la mañana. Этот взрыв сравнял с Землей 80 миллионов деревьев и площадь более 2000 квадратных километров.
explosión aplastó 80 millones de árboles y un área de más de 2.000 kilómetros cuadrados. Некоторые добавляют молоко, но я предпочитаю крепкий вкус кофе по утрам. Algunas personas añaden leche, pero yo prefiero el sabor intenso del café en la mañana. Нужно быть очень осторожным с этими трендами моды из интернета. Hay que tener mucho cuidado con estas modas de Internet. Я вожу своего сына в парикмахерскую, когда у него отрастают длинные волосы. Llevo a mi hijo a la barbería cuando su pelo está largo. Нужно быть очень осторожным с этими трендами моды из интернета. Hay que tener mucho cuidado con estas modas de Internet. Я не могу видеть в темноте. No puedo ver en la oscuridad. Некоторые добавляют молоко, но я предпочитаю крепкий вкус кофе по утрам. Algunas personas añaden leche, pero yo prefiero el sabor intenso del café en la mañana. Я не могу видеть в темноте. No puedo ver en la oscuridad. Все мои дети и все мои внуки, когда заканчивали школу, были полиглотами. Они свободно говорили на 4 языках. Todos mis hijos y todos mis nietos, al terminar el colegio, eran polilingües, hablaban perfectamente, de forma bilingüe, 4 idiomas. Нужно быть очень осторожным с этими трендами моды из интернета. Hay que tener mucho cuidado con estas modas de Internet. Все мои дети и все мои внуки, когда заканчивали школу, были полиглотами. Они свободно говорили на 4 языках. Todos mis hijos y todos mis nietos, al terminar el colegio, eran polilingües, hablaban perfectamente, de forma bilingüe, 4 idiomas. Другой случай произошел в городке у подножия горы.
Otro ejemplo sucedió en un pueblo cercano a la montaña. Я не могу видеть в темноте. No puedo ver en la oscuridad. Другой случай произошел в городке у подножия горы. Otro ejemplo sucedió en un pueblo cercano a la montaña. Все мои дети и все мои внуки, когда заканчивали школу, были полиглотами. Они свободно говорили на 4 языках. Todos mis hijos y todos mis nietos, al terminar el colegio, eran polilingües, hablaban perfectamente, de forma bilingüe, 4 idiomas. Другой случай произошел в городке у подножия горы. Otro ejemplo sucedió en un pueblo cercano a la montaña.